Столичні приходи єгер скаутів продовжуються на минулому тижні. Карти долі відправили Женю Василів команду Івана Барбула. А Тома Рибка зустріла ягер-френда, засновника бренду КІП Колю Серезітінова. Їхньому романтичному полюванню на враження не вистачало хіба що трохи живої музики. Українські майстри дали світові справжній рок н рол Привет. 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 Привет, Наташа. Привет. Это Томас. Это Наташа. Маташа. А вы пришли, наверное, послушать наши классные гитары. Гитари, бас гітари та укулели Вудсток. інструменти для топ-музикантів. Але якщо схочеш, ось вони для тебе, бро. Я не могу не обращать увагу, на майнит просто майнит майнит. Майнит? Дурманит. Ваня и Женя прямуют в очередной уникальный бан Банми с вьетнамской прокладается хлеб. у сучасному мире это супер популярный сэндвич, якому в Киеве присвятили целый заклад на Печерську. Ну вот, наконец-то я тебя сюда и привел. Женя, привет. Женя, Шеф Женя Микайленко назвал свою компанию «Ежа против маркетингу". Мы не считаем, что э, еду, которая э, готовится правильно, готовится профессионалами, и которая вкусная на выходе, э, она нуждается в какой-то обертке, в стикере, в стакане пепси бесплатно. То есть вы отбрасываете всю обертку, все понты, голая еда, я правильно понимаю? Абсолютно верно. Философия Бан выбуховое вибуховое абсолютно разных смаків. Есть четыре разных сэндвича, один из которых полностью вегетарианский. Мы даже прикололись и назвали его Not Really Vegan тофу Ban потому что там есть песто, в состав которого входит пармезан. Я хочу попробовать. На самом деле, вот этот крутой, ты знаешь, как дома просто зашел в холодильник взял все, что есть, и сделал крутой сэндвич. Так и есть. Типа, во, Вьетнаме люди стоят, это просто типа маленький лоток, в котором стоит у чувака даже без холодильника стоят эти заготовки. Он хлоп, разрезал, намазал, пум-пум-пум. На самом деле у меня два фаворита. Это с курицей, крайне, которую я пробовал, и с имбирем. Вот прям супер. И со свининой мне очень понравилось. Мой выбор однозначно вот с солями, ветчиной и всем остальным, потому что на самом деле это такой домашний вариант, и он как всегда работает. Ну вот какие хорошие люди, даже нам дверь под наклеечку приготовили. Киев, город секретных мест. Вот что в этих серых стенах может нам сказать о том, что мы можем поваляться на травке, поиграть в разные прикольные игры, выпить прикольные коктейли и посмотреть кино. Что, серая стена? Серая стена? Парковка? Нет, буквально пару шагов. Коля, он? Мой котик. Идем. Ну что, мы готовы? Мы готовы. <реклама> Это Рокфеллоу, Коля. Секретное место отразу зустрічає зерковым провидником. Ребята, ребятушки. это место моих друзей. Максим Миллер и Данечка когда-то сделали антикинотеатр. Он находится здесь. Там несколько комнат, где можно играть в игры, смотреть кино. Есть место на траве, там на пуфиках валяться. И сцена, на которой показывают кино, и концерты дают. І щасливий, котики! Щастя <ти otur> є, так співпало, що сьогодні у рокфеллоу наш суперскаут складає іспит у школі діджеїв. Як тобі таке, Ілон Маск. Томочка, <працю> я закатировал містечко. Одобрено. Ваня расхвалювался и впевнен, что треба ехать и на пошуки Томы, але у Жени инши планы. Забей на Тому, Коля, сейчас бы где-нибудь на площадочку бы выпасть. Ой, ну у меня денег нет, у меня ноль кэша, абсолютно ноль. Че, какая-то летняя площадка, мы че здесь на ступеньки сядем. Давай лучше пойдем в маркет. Посмотри на меня. Подожди. Давай лучше пойдем в маркет. Посмотри на меня. И... Давай лучше пойдем Пошли. в маркет. Ну, окей, окей, окей. Ванечка, ладно, я без тебя. Пиццу, баварские сосисочки и чизбол. Стой, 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 подожди. У меня не, реально у меня нет денег. У, ти... у тебя Братан, есть вообще? Забей, это мой бар. А. Э... Тогда, тогда можно, пожалуйста, еще два кальяна? Ну, спасибо, чувак! Давай пожрем! Братан, стоп! Может, по эшотику сначала? И, конечно, по эшотику давай! Давай, братан, по шотику. Так что бар «Сплетни» называется? Брат, у нас, походу, наверное, лучшие кальяны в городе Киеве. У нас всегда есть егермастер. И у нас всегда можно обо всем поговорить. Но ты же понимаешь, что это все сплетни. Давай за это выпьем. А нет, дружочек, ты думал, мы будем пить егерь без тебя? Специально для тебя мы подвешим эту бутылочку у нас на баре. Первый вошедший может ее абсолютно спокойно забрать. Ау! Ебой. скаути снова здивують тебя у наступну п'ятницю. Але вже в іншому місті. Томочка, ну вот скажи, где ты тусила всю ночь, что даже твой папочка не знал, где ты висишь? А тебе зачем? Да мне уже все равно, садись, поехали. Добро пожаловать домой. Детка. Так а что, куда мы? Столица рэпа без нас никак.